хотел вам показать еще одну песню, если уж мне дано время. Хотел спеть вам песню, которая звучит в спектакле уже Московского театра «Современник». Они обратились ко мне с просьбой, и сначала я ходил как мэтр и учил Игоря Квашу, который играет там главную роль, как вроде нужно петь эту песню. Но это было глупо, по-моему, с самого начала. Задумка была глупая. Зачем Игорю Кваше петь как я, когда он может петь как он, и это будет по-своему замечательно. А так как песни мои, они все-таки решили, чтобы звучало за кадром иногда что-нибудь на мною написанное. Там есть и шуточные, и серьезные песни. Сейчас я вам хочу показать песню, которая проходит лейтмотивом через просто весь спектакль «Свой остров». Песня эта называется «Я не люблю». Кстати говоря, я вам хочу сказать, что этой песне просто продлена жизнь. Она была написана как ответ на многочисленные письма, которые ко мне приходят по поводу фильмов, спектаклей, вот, о том, что ну а сами вы в жизни, что вы любите, ну что вы ненавидите, что вы хотите, короче говоря, и какие проблемы вас беспокоят. Я всегда отвечаю, но, наверное, они есть в моих песнях, если покопаться и прислушаться, вы их найдете. Но уж если хотите конкретно, то кое-что из того, что я не люблю, отрицательную, что ли, сторону, я вам сейчас и покажу. Так и называется песня «Я не люблю». Позвольте, я снова встану, потому что такие песни неудобно петь, сидя. Я не люблю фатального исхода, от жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность не верю. И еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину. Я также против выстрелов в упор. Я ненавижу сплетни в виде версий, червей сомнения, почести иглу. Или когда все время против шерсти, или когда железом по стеклу. Я не люблю уверенность несытой, уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, коль слово «честь» забыто, и коль в чести наветы за глаза. Когда я вижу сломанные крылья, нет жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилие и бессилие, вот только жаль распятого Христа. Я не люблю себя, когда я трушу, досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены, на них миллион меняют по рублю. Пусть впереди большие перемены, я это никогда не полюблю. Вот эта песня из спектакля.